летает в дождевых лесах на высоте 1800-900 метров над уровнем моря. Гнездится как на земле, так и на деревьях. Питается ягодами, семенами и почками, а также насекомыми, мелкими беспозвоночными. Красиво, очень красиво, да. да. Близко подошел. А рисунок, чтобы засними, чтобы был рисунок. Да, не аккуратнее, смотри, чтобы не плюнул. Ого, ой.